Книга 12. Тао. Путь вознесения. Природа полного сознания. Сознание – биологический фактор. Вознесение имеет дело с биологическим сознанием, становящимся полным сознанием. А что такое полное сознание? Это состояние бытия, при котором вы целиком и полностью вмещаете свое бессознательное, претворяя в жизнь, осуществляя все и целостно объединенное сознание. Полное вмещение бессознательного переходит в полное сознание, при котором имеется полный доступ ко всем планам реальности, относящимся к Земле и вашей Солнечной системе. Получив такой доступ, и интегрировав части себя, отколовшиеся на этих планах во время падения человеческого вида, человек восстанавливает полное сознание. Одновременно с восстановлением полного сознания восстанавливается радостное гармоничное состояние бытия, которое было известно человечеству на Земле в давние времена. Многие из вас слышали о концепции полного сознания. Полное сознание есть полное вмещение, полное присутствие, полное воплощение, полное проявление в физической форме, физическое воплощение души, я есмь, высшей души, Бога, богини, всего, что есть. Полное сознание является состоянием, не ощущающим разницы между видимым и невидимыми мирами. Физически это выражается в освобождении от биологических потребностей – есть, спать, испражняться и мочиться. С полным сознанием наступает конец ощущениям страха, и таким образом, каждый посвящаемый может испытывать новый уровень удовлетворенности и радости в повседневных делах и взаимоотношениях. Полностью сознательные люди живут в радости и текущем моменте. И нет способа вынудить полностью сознательных людей делать то, чего они делать не желают, как и то, что не приносит им радости. Какой будет цивилизация, когда все люди полностью сознательны и способны только к выполнению того, что приносит им радость? Возникнет цивилизация, приносящая радость, в которой каждый представитель общины или племени приносит свой вклад, выполняя лишь наиболее любимую для него деятельность. Для некоторых, проявление себя во внешней деятельности, возможно, будет небольшим, так как преимущественно они уйдут во внутренние духовные поиски, чтобы охватывать и интегрировать свои бессознательные аспекты, в целях непрерывного вознесения. Тем не менее, каждый, кто возносится, по-прежнему будет вносить свой вклад в целое, а потому люди, углубленные внутрь себя, также будут способствовать общей цели непрерывного вознесения общины и Земли. Какую же одежду, обстановку, оборудование и так далее создадут полностью сознательные люди? Если люди творят исходя лишь из радости, то каждый создает художественное произведение. Люди будут жить среди искусства и в искусстве, которое они создадут, и которое также принесет радость индивидууму, общине или племени. Что произойдет в области развлекательных мероприятий? Земля предвидит использование некоторых неэлектрических видов инструментов, таких как гитара, барабан, арфа, фортепиано и так далее, проходящих через фотонный пояс, и людей, использующих таковые, чтобы развлечь друг друга в общине или племени. Будет потребность вместе петь и танцевать. В общине или племени, или между племенами будет иметь место любовь и романтические отношения, будут новые восходящие дети, рожденные от таких союзов любви. Отношения повернутся от несущего скуку механизированного состояния, которое часто заканчивается разводом или раздельным проживанием, на путь двоих, что основывается на любви между душами. Красоту определит не физическая структура человека, а свет, окружающий его лицо. Отношения будут приниматься как любовь между двумя душами. Любовь проявляется в том, чтобы любить свое племя, когда каждого принимаешь ты, и каждый в свою очередь принимает тебя, а также резонирует с тобой. Будут старшие, кто будет вести,
Показывать пример, возглавлять, рекомендовать и воспитывать молодежь. Люди сплотятся для выполнения необходимых ежедневных хозяйственных работ, сводя загруженность к минимуму и предоставляя время для внутреннего поиска, которое требуется для вознесения. В каждой общине появятся духовные мастера и помогут продвижению группы через непрерывные групповые посвящения. В связи с более глубоким проникновением Земли в Великое Центральное Солнце, будет так много света, что возникнет эффект никогда не заходящего Солнца. С круглосуточным светом все будет усиливаться и расти в более быстром темпе. Непрерывные биологические изменения начнут более интенсивно и массово происходить среди людей, растений, животных, дельфинов и китов, а также почвы и морей, переходящих в диапазон четвертого измерения. В четвертом измерении существует более значительное равновесие. Там нет горячего или холодного, светлого или темного, тучного или худого, нет формы крайней полярности вообще. Это явит бытие, на которое когда-то давно походила четырехмерная Земля. Магнетизм и четырехмерная форма позволит представителям всех видов быть сверхлегкими. В это время некоторые животные вновь вернут себе крылья и начнут летать. Четырехмерность – это та сфера, откуда приходит воспоминание о крылатой лошади и льве, когда таковое реально существовало в состоянии четвертого измерения. В четвертом измерении протекает магия, и люди вспомнят такие вещи, как мгновенная манифестация, левитация и телепортация, которые некогда отдельно существовали в четырех- и пятимерной человеческой жизни на Фаэтоне. Подобное произойдет в то время, когда люди, овладевшие посвящениями, начнут возноситься домой к Тао, и тем самым помогать Земле, как консенсус, и готовиться к тому же пути на следующий тысячелетний период. Ваша древняя родословная хранит память о подобных вещах, а потому, возлюбленные, они появятся снова. Они существуют вокруг духовного мастерства, при котором преодолевается закон физического плана, и тем больше, чем усерднее посвященный возносится и вливает в себя душу. За грядущие 100 лет постепенно будут выведены все человеческие родословные, которые не в состоянии возноситься. Родословные от расы рабов, что несут в себе весьма незначительное понимание и информированность, должны будут первыми исчезнуть в разворачивающемся 25-летнем цикле. Далее, в последующие 50 лет уйдут те, кто не имеет связи с древней наследственностью великих мастеров. Жизнь не закончится, и каждый, кто уйдет через смерть, продолжит существовать как жизненный предок тем, кто остается, засвидетельствовав изменения в человеческих отношениях и цивилизации вместе с вознесением в следующее измерение, и домой в Тао. Ничто не утрачивается, а ограниченность, боль, голод, эпидемии, смерть, война, жестокость, паразиты и паразитическое поведение, рабство и болезнь, неизбежно навсегда будут оставлены позади.